Жил-был корабль, который мечтал увидеть море. Он часто слышал, как люди говорили о бескрайних морских просторах и о свирепых штормах. И неудивительно, ведь дело происходило в приморском городе. Но при этом корабль ни разу не видел моря. Как такое могло случиться? Очень просто. Он стоял в витрине игрушечного магазина. Каждый раз, когда возле него останавливались дети, кораблик посылал призывные сигналы. «Купите меня! Купите!» Наверное, дети слышали его молчаливый зов, потому что они всегда просили у взрослых, чтобы те купили им красивый парусник. Но, к сожалению, взрослые не слышат голоса игрушек, поэтому их совсем не трогала мольба игрушечного кораблика. «Нет, это слишком дорогая игрушка», — говорили они и уводили огорченных детей к другим прилавкам. Каждое утро кораблик просыпался с надеждой. «Ну уж сегодня меня обязательно купят, и я увижу море», — думал он. Но шли дни. Другие игрушки покидали магазин вместе с новыми хозяевами, а парусник по-прежнему служил украшением витрины. Ему казалось, нет ничего хуже, чем быть дорогой игрушкой. «Если бы я был дешевым, я бы уже давно служил какому-нибудь мальчику, который мечтает стать капитаном. Я отправился бы в настоящее морское плавание, а так мне придется всю жизнь простоять на полке», — грустно думал кораблик. Он чувствовал себя ужасно одиноким. Правда, у него был один друг. Этот мальчик чаще других останавливался возле витрины, и они с корабликом подолгу смотрели друг на друга через стекло, пока мама не уводила мальчика за руку. Каждый раз, когда мальчик появлялся в магазине, кораблик знал, что тот пришел к нему. Это были лучшие минуты в жизни игрушечного парусника. Ради них он готов был часами стоять и смотреть на дверь. Но однажды мальчик пришел в магазин и прошел с мамой мимо парусника, едва взглянув на него. Кораблик очень огорчился. Это так грустно, когда тебя забывает единственный друг. Скоро мальчик вернулся с продавцом и указал на кораблик. «Дайте мне, пожалуйста, этот парусник». Кораблик боялся поверить в свое счастье. Неужели его, наконец, купят? И не кто-нибудь, а самый лучший друг. «Это дорогая игрушка», — сказал продавец, и кораблик едва не заплакал от досады, опасаясь, что мама откажется покупать его мальчику. Но мама сказала продавцу: «Мой сын целый год копил на него деньги. Конечно, мы с папой немного добавили. Мечты должны сбываться». Продавец аккуратно снял парусник с витрины и поставил на прилавок, чтобы проверить, как работают моторчик и сигнальный механизм. «Ура! Я так ждал этого!» Громко и радостно прокричал кораблик. Правда, это прозвучало как «у-у-у», но мальчик его прекрасно понял и перевел игрушечный язык маме. «Ну, смотри, как он обрадовался! Все это время он ждал меня!» А потом будущий капитан по слогам прочитал надпись на борту. «Смелый! Мне нравится, как его зовут!» Так кораблик узнал свое имя. Продавец паковал парусник. Красивая коробка со слюдяным окошком оказалась такой большой, что мальчик едва удерживал ее в руках. Но он все равно решил нести ее сам, ведь капитаны не пасуют перед трудностями. «Теперь мы никогда не расстанемся», — сказал он, прижал к себе игрушку и гордо вышел из магазина. В этот миг на свете не было никого счастливее маленького покупателя и его кораблика. Новые знакомые. Мальчика звали Сережей. Кораблик сразу понял, что этот мальчик — будущий капитан. В его комнате висели рисунки и фотографии кораблей. На полке стояли пластмассовый катер и старинный трехмачтовый фрегат, а в книжном шкафу
красовалась белая яхта. Кораблику не терпелось расспросить их про морские путешествия. Как только люди заснули, а игрушки ожили, он вежливо обратился к катеру. «Скажите, вы часто выходите в море?» Однако ни катер, ни яхта, ни фрегат не поддержали беседу. «Почему вы не хотите со мной разговаривать?» — огорчился кораблик. «Мы ведь теперь одна семья и должны дружить». Корабли упрямо молчали. Зато тряпичная обезьяна Чита скорчила веселую рожицу и сказала: «Напрасно беспокоишься. От них ты не добьешься ни слова». «Почему?» «Потому что они не игрушки». «А кто?» Сплошное недоразумение. Яхта, например, фарфоровая. Как-то раз Сережа достал ее из шкафа, а мама сразу отобрала и так и сказала: «Это не игрушка». «А катер и фрегат?» — поинтересовался кораблик. «Сборные модели. В них не играют. Их склеивают из деталей и ставят на полку. Для красоты», — пояснила Чита. «Ах, бедняги, они никогда не увидят море», — вздохнул кораблик. «А разве ты собираешься плавать?» — удивилась обезьянка. «Конечно! У меня же настоящий мотор. И даже пульт есть, чтобы управлять с берега. Капитан сказал, что завтра утром спустит меня на воду», — с гордостью объяснил кораблик. «Брррр!» — поежилась обезьянка. «Ой, вода ужасно мокрая. Как-то раз меня тоже спустили на воду. Так после этого мне пришлось целые сутки висеть на бельевой веревке на солнышке, чтобы просохнуть». «Не слушай ее!» — встрял в разговор резиновый бегемот в голубой панаме. «Эти плюшевые игрушки такие неженки! Лично я люблю поплавать и понырять!» «И я!» — поддакнул пластмассовый ослик. «Когда Сережа купается, он всегда берет нас с собой в ванную!» — похвалился бегемот. «Корабли в ванне не плавают, они выходят в открытое море», — заважничал кораблик. Он не совсем понимал, что такое открытое море и чем оно отличается от закрытого, но бывалые моряки говорили именно так. «И ты выйдешь?» — удивился бегемот. «Конечно!» «И я!» — по привычке поддакнул ослик. «Ты-то куда?» — засмеялась Чита. «Хочу навестить родню. Говорят, там водятся морские коньки». Сказал ослик. «А морских волков не боишься?» Сделав страшную гримасу, сказала обезьянка. Ослик немного подумал и тряхнул ушами. «Пожалуй, в ванне тоже плавать неплохо. Правда, бегемот? И потом, одному тебе будет скучно». «Море не место для игр. Игрушкам туда лучше не соваться», — поддержал его бегемот. «А я обязательно отправлюсь в морское путешествие», — мечтательно произнес кораблик. «Бегемот прав. Зачем рисковать? Там так опасно. А вдруг попадешь в шторм?» — воскликнула Чита. «Я не боюсь опасностей. Я же смелый», — гордо сказал кораблик. Неоткрытое море. На следующее утро всем было не до путешествий. Сережина мама училась в университете, и ей предстоял экзамен. «Не вертись под ногами, иди, поиграй!» — велела она сыну. «А после экзамена мы пойдем на пляж?» — спросил Сережа. «Посмотрим», — отрезала мама. «Ну не будь такой мрачный, ну улыбнись.
подбодрил ее папа. «Ой, не могу, я так волнуюсь!» Перед уходом мама попросила соседку присмотреть за Сережей. Родители ушли. Сережа не любил оставаться один, но сегодня он не огорчился, ведь с ним был кораблик. «Сейчас мы отправимся в плаванье», — объявил мальчик. «У-у-у!» — просигналил кораблик, что означало «Есть, капитан!». Сережа вынес кораблик во двор, подошел к детскому надувному бассейну и сказал: «Понарошку — это море». В первый момент кораблик опешил. Море оказалось совсем не таким, каким он его себе представлял. «Наверное, это не открытое море», — решил кораблик и успокоился. Сережа спустил его на воду. «У-у-у!» — радостно просигналил кораблик и отправился в первое плаванье. «Лево руля! Право руля!» — командовал капитан, нажимая кнопки на пульте управления. Кораблик кружил вдоль борта бассейна то в одну, то в другую сторону. Жалко, море было тесновато. Когда Сережа отработал все маневры, играть во дворе стало скучно. В это время пришла соседка и увела капитана обедать, а кораблик остался дрейфовать на воде. Он стоял и смотрел, как в небе парит большая белая птица. На фоне синевы она выглядела так красиво, что кораблик залюбовался и издал восторженное приветствие. «У-у-у!» Услышав его, чайка посмотрела вниз и удивленно воскликнула: «Какой чудный маленький кораблик!» «Я не маленький. В магазине я был самым большим!» — крикнул в ответ кораблик. Какая прелесть! Ты разговариваешь?» Изумилась птица, слетела вниз и с интересом уставилась на игрушку. Польщенный вниманием, Смелый расправил паруса и похвалился: «У меня внутри мотор!» Как мило! Просто чудо! Такой малыш, а совсем как настоящий!» Продолжала восхищаться чайка. «Я и есть настоящий, а не какая-нибудь сборная модель. Сегодня я исплавал море вдоль и поперек». А ты хвостунишка! Такое не под силу даже большим кораблям. «Ну, конечно, не под силу. Они же сюда не поместятся», — сказал кораблик. Глупыш! Неужели ты решил, что это море? Это же просто лягушатник!» Засмеялась чайка. «Почему лягушатник? Здесь нет ни одной лягушки». «Вообще-то это детский надувной бассейн. Иногда его называют лягушатником», — пояснила птица. Услышав такую новость, кораблик очень огорчился. «А где же море?» — спросил он. «В 2 шагах отсюда. Мы, чайки, не любим удаляться далеко от берега». «А расскажи мне про море». В море много рыбы. Когда море спокойное, рыбу ловить легко. В прозрачной воде она вся на виду. Увидишь большой косяк, бросишься вниз, схвать, и рыба в клюве. «А расскажи про шторм». В шторм улова не жди. Когда море волнуется, рыба уходит на дно. «Разве море умеет волноваться?» — удивился кораблик. Еще как!» — воскликнула чайка. «А из-за чего оно волнуется? Из-за экзамена?» Точно не знаю, но оно становится мрачным. «Совсем как мама моего капитана», — кивнул кораблик. «Она сегодня тоже волнуется». «Мама не может волноваться», — возразила чайка. «А вот и может. Знаешь, какая она мрачная?» «Не огорчайся. Даже самый сильный шторм когда-нибудь кончается», — успокоила его чайка и добавила: «Ну, мне пора». «Мы еще встретимся в открытом море», — пообещал кораблик. Смешной малыш. Море не для такого, как ты. Там полно опасностей. «Я не боюсь. Я ведь смелый», —
похвалился кораблик. «Ну что ж, смелый, желаю удачи!» — крикнула чайка и полетела прочь. Вольный ветер. Сережа надеялся, что после обеда они с мамой отправятся на пляж. Но мама задерживалась. Сережа обиделся и решил пойти к морю сам. Вообще-то ему не разрешали уходить из дома одному, но обида — плохой советчик. Он взял кораблик, вышел со двора и уверенно зашагал вперед. После обеда город пустел. Редкие прохожие с улыбкой провожали взглядом маленького мальчика с красивым парусником. Никому и в голову не пришло его остановить. Скоро за домами показалось море. Оно было таким огромным, что у кораблика захватило дух. Народу на пляже почти не было. Жаркое полуденное солнце разогнало отдыхающих по домам. Кораблику не терпелось отправиться в настоящее морское путешествие. Стоило капитану спустить его на воду и скомандовать «полный вперед!», как он рванул во всю мощь своего моторчика. Красивый парусник привлек внимание всех, кто жарился на пляже. Стайка ребят собралась вокруг Сережи. Дети с завистью смотрели, как он управляет своим чудесным корабликом. «А до Буйков-то он доплывет?» — спросил веснушчатый мальчишка в бейсболке. «Запросто!» — похвастался Сережа и направил кораблик в открытое море. Парусник восторженно несся вперед, рассекая морскую гладь. Вдруг, откуда ни возьмись, накатили волны. Одна подбросила кораблик и плавно опустила вниз. Вторая оказалась гораздо выше первой. Перехлестнув за борт, она обдала кораблик душем соленых брызг. Вдоль берега плыл ярко-красный спасательный катер. Он несся прямо на игрушечный парусник и, казалось, вот-вот раздавит его. Среди собравшихся на берегу прокатился испуганный вздох. Сережа зажмурился, а когда открыл глаза, катер проплыл, а кораблик, цел и невредим, продолжал идти по курсу, задорно подпрыгивая на волнах. Сережа хотел вернуть кораблик назад, но тот был слишком далеко. Пульт не работал. Горе-капитан сел на песок и безутешно зарыдал. Между тем кораблик стремился вперед, наслаждаясь свободой и скоростью. Хищники. Поднятые катером волны давно стихли, берег остался далеко позади, море было лазорево-синим и удивительно спокойным. Неожиданно водную гладь прорезал черный треугольник. Он стремительно приближался к кораблику. Описав круг, плавник скрылся в глубине. Скоро оттуда вынырнула сердитая острая мордочка. Она уставилась на кораблик маленькими глазками и грозно спросила: «Ты меня не боишься?» «А разве тебя надо бояться?» — удивился кораблик. «Конечно, я же акула. Вернее, когда вырасту, буду акулой. Акул все боятся. Смотри, сколько у меня зубов!» Акуленок открыл пасть и с гордостью показал мелкие, но острые зубки. «Ну что, страшно?» — зловеще проговорил он. «Нет», — честно признался кораблик. «Что же это такое?» — расстроился акуленок. «С самого утра я плаваю и всех пугаю, а меня никто не боится. Тетка Медуза вообще не посмотрела в мою сторону. Я попробовал укусить дядюшку Ската, а он как даст хвостом. Я еле плавники унес. И ты еще!» «А зачем ты всех пугаешь?» — спросил кораблик. «Чтобы доказать, что я хищник». «А кто такой хищник?» «Это тот, кого все боятся», — сказал акуленок. «Понимаешь, я бы и рад тебе помочь, но я вообще не умею бояться», — признался кораблик. «Как это?» — не поверил акуленок. «Очень просто.
Я смелый. Кораблик повернулся к акуленку бортом, где красовалась надпись. Золотые буквы ярко вспыхнули в солнечных лучах. «Видишь, что тут написано?» «Что?» — переспросил акуленок, который был не силен в грамоте. «Смелый, так меня зовут. А раз меня так зовут, значит, я очень храбрый». «Понятно. Теперь я знаю, что нужно сделать, чтобы меня все боялись!» — воскликнул акуленок. Он забил хвостом, совсем как капризный ребенок, и позвал: «Мама!» Тотчас из воды показалась огромная рыбина. Не обратив ни малейшего внимания на игрушечный кораблик, она обратилась к сыну. Что случилось? Ты опять сунулся к дядюшке Скату? «Нет, мама, я знаю, что нужно сделать, чтобы меня все боялись». Я тоже знаю. Для этого тебе надо чуточку подрасти. А вовсе нет. Надо написать у меня на боку «Страшный, как у него». Акуленок показал на парусник. Мама-акула близоруко посмотрела на кораблик и захохотала, обнажив устрашающие острые зубы. Это он-то страшный! Нет, он смелый, а я страшный, пояснил акуленок. Акула обнюхала кораблик и скривилась в усмешке. Он несъедобный, а ты глупый. Хищников и так все боятся. Поплыли, нечего проводить время в пустой болтовне. Акула ударила хвостом и ушла на глубину. Прежде чем акуленок успел скрыться, кораблик спросил: «Эй, а почему хищников боятся?» «Потому что мы едим рыбу», — сказал акуленок и нырнул следом за мамой-акулой. Оставшись один, кораблик задумался, а потом произнес: «Ничего не понимаю. Вчера на ужин Сережа ел рыбу. Значит, он тоже хищник? Но его ведь никто не боится». Рыбки. После встречи с акулами кораблик решил, что пора возвращаться домой. Но не тут-то было. Берег исчез. Кругом простиралась синяя гладь. «У кого бы спросить дорогу?» — подумал кораблик и вгляделся в глубину. Ему повезло. В воде мелькнула красная рыбка, потом другая, третья. Их было так много, не сосчитать. Рыбки окружили кораблик и затараторили. «Что это? Корабль? Ой, какой маленький! А нас сегодня чем-нибудь угостят? Эй, у тебя есть для нас угощение?» Кораблик смутился. «Нет». «Я же говорю, это не настоящий корабль. У него даже нет для нас угощения». Рыбка возмущенно махнула хвостиком. «А разве корабли вас угощают?» — удивился кораблик. «Еще бы, конечно, всегда!» — наперебой загомонили рыбки. «Мы любим плыть за кораблями, потому что корабельный повар, Кок, готовит для нас очень вкусные, полезные и разнообразные блюда. Да-да, в нем есть кусочки хлеба и вареных овощей, картофельные очистки и остатки каши, и много чего еще, просто объеденье, поэтому это блюдо и называется объедками». Закончив болтовню, рыбки уставились на кораблик. Под их взглядами он почувствовал себя неловко и, извиняясь, произнес: «У меня в команде только капитан, но он остался на берегу, поэтому угощения нет». «Очень жаль», — сказали рыбки. Они потеряли к кораблику всякий интерес и повернули прочь. «Пожалуйста, подождите», — попросил кораблик. «Подскажите, где берег?» «Везде», — хором сказали рыбки. «Мне сейчас не до шуток», — загрустил кораблик. «А мы не шутим, нисколько не шутим». «Тогда покажите, в какую сторону плыть?» «Можно в эту, а можно в ту. Это все равно, берег везде». «Такого не может быть», — возразил кораблик. «Очень даже может. Море со всех сторон окружено сушей, поэтому в какую сторону ни плыви, когда-нибудь ты уткнешься в берег», — пояснили рыбки. «Мне нужен не всякий берег, а мой, родной. Ничем не можем тебе помочь. Мы не знаем, где он. Мы вообще стараемся держаться от берега подальше. В следующий раз не забудь прихватить для нас угощение. Прощай». Попрощались рыбки
и стайкой уплыли прочь дельфины. День клонился к вечеру. Кораблик плыл и плыл в надежде добраться до берега, но вокруг было только море и небо. Постепенно кораблик стал выдыхаться и замедлять ход. Он попытался сделать рывок, но моторчик заглох совсем. Батарейка села, а с ней угасла надежда попасть домой. Если бы кораблик не был смелым, он бы наверняка испугался, но он не испугался. Просто ему стало очень грустно и одиноко. Он без цели качался на волнах, когда из воды выпрыгнула рыба. Сначала кораблик подумал, что это акуленок, и даже обрадовался старому знакомому. Но скоро увидел, что обознался. Это была совсем другая рыба. Она с любопытством уставилась на кораблик и спросила: «Ты что за рыба?» «Я не рыба, я корабль. А ты что за рыба?» «Я не рыба, я дельфин. Ты еще детеныш?» — спросил дельфиненок. «У кораблей не бывает детенышей». «А почему же ты такой маленький?» «Я не маленький. В игрушечном магазине я был самый большой». «Какой же ты большой, если ты почти с меня ростом?» — фыркнул дельфиненок. «Ты тоже не маленький». «А вот и нет, я совсем маленький». «Ничего себе маленький! Вон какой огромный! Больше взрослых рыб!» Дельфиненок задумался. И было над чем. Он должен был точно решить, большой он или маленький. Если маленький, то можно иногда побаловаться. А если большой, то можно уплывать куда хочешь без спроса. В это время к ним подплыл взрослый дельфин. «Вот ты где, проказник! Ты еще маленький, чтобы уплывать так далеко!» — пожурил он сына. «Значит, я все-таки маленький?» — спросил дельфиненок. Конечно. «А он говорит, что я большой». Малыш указал на кораблик. О, какой маленький кораблик! По сравнению с ним ты большой. «Разве я могу быть сразу и большим, и маленьким?» Да, такое случается. Для кого-то ты большой, а для кого-то маленький. Смотря с чем сравнивать. «Понял», — кивнул дельфиненок. «Для меня ты большой, а для кита маленький». Верно. Молодец. — похвалил папа дельфин и обратился к кораблику. А куда ты плывешь? «Никуда. Мне нужно домой, а у меня села батарейка». Кораблик печально опустил нос. Не беда. Мы тебе поможем. Отбуксируем прямо к берегу, предложил дельфин. «Но я не знаю, в какой он стороне», — растерялся кораблик. Поплывем к ближайшему, а там посмотрим, — предложил дельфин. Передавая кораблик друг другу, дельфины играючи понесли его к далекому берегу. Брызги разлетались в разные стороны. Всем было очень весело. Скоро вдали показалась стая белых птиц. Они с пронзительным криком носились над морем, время от времени падая на воду и снова взмывая ввысь. «Чайки! Значит, берег уже недалеко», — ободряюще сказал дельфин. Вдруг одна чайка отделилась от стаи. Она покружила над дельфинами и приветливо крикнула кораблику. «Привет, малыш! Ты все-таки вышел в открытое море?» «Да, но у меня села батарейка. Дельфины помогают мне вернуться, но я не знаю, где мой дом». «Я покажу вам дорогу! Следуйте за мной!» — велела чайка и полетела впереди. Лучшее место на свете. Когда мама пришла домой и не нашла Сережу, она очень испугалась. Она обижала всех соседей, но и там его не оказалось. Мама совсем отчаялась. Когда кто-то сказал, что видел на пляже маленького мальчика с большим парусником, мама бегом бросилась к морю. Она не сразу обнаружила сына. Спрятавшись ото всех, Сережа сидел за кабинками для переодевания и горько плакал. Увидев маму, он бросился к ней.
Мама, мой кораблик, он уплыл. Всхлипывал Сережа. Ничего удивительного, он весь в хозяина. Ты ведь тоже ушел без спроса. Вздохнула мама. Сереже стало очень стыдно. Прости, мамочка, я больше никогда так не сделаю, сказал он, зарывшись носом маме в юбку, а потом вздохнул и добавил. Неужели он больше не вернется? Думаю, нет. У него наверняка села батарейка, сказала мама. Она взяла сына за руку, и они печально побрели прочь. Песок засыпался в сандалии, как будто нарочно не отпускал Сережу с пляжа. Вдруг они услышали возбужденный возглас. Смотрите, дельфины! Они что-то несут! Все вскочили с мест и указывали на море. Сережа с мамой тоже обернулись. Вглядевшись в синеву, они увидели знакомые паруса. «Это мой кораблик!» — громко воскликнул Сережа. Он бегом пересек пляж и, как был в сандалиях, в шортах и в футболке, бросился в воду навстречу своему кораблику. Дельфины подтолкнули парусник к берегу, попрощались и поплыли назад. Не помня себя от радости, Сережа вытащил кораблик на берег. «Зачем же ты от меня уплыл?» — пожурил он его. «У-у-у-у-у!» Едва слышно произнес кораблик, что означало «Прости, я больше не буду». На этот раз гудок звучал совсем тихо и смущенно. Может, от того, что разрядилась батарейка, а может, кораблику было очень стыдно за свой поступок. Дома кораблик встретили старые знакомые. Путешественник рассказал Чите, Бегемоту и Ослику про море, про свои приключения и про всех, с кем подружился. Игрушки слушали, затаив дыхание. Когда кораблик закончил рассказ, обезьянка сказала: «Наверное, в море тебе интереснее, чем здесь». Кораблик подумал и ответил: «Да, путешествовать очень интересно, но у любого корабля должен быть дом, куда он всегда возвращается».